Вот опустил. О, есть. И поймал. Вот такая вот рыба. Сразу на опускание. Только забросил. Вот такой вот мелкий ёршик. Ну, маленький, но приятный. Выбрасываем его и пробуем еще разок. Так. Вот, отпускаем. И ждем поклевочки, медленно приподнимая до дна. Вот, есть. Вот он. Вот он еще. Так, это у нас тоже ёршик или окунек. Это окунек. Маленький окушок. Матросик, точно. Ну вот он. Такие вот рыбки клюют здесь на Катуне.